традиция, и поэтому здорово соблюдать эти традиции. Поэтому с разрешения нашего технического директора Никиты, я думаю, что и вам так удобнее, правда? Нас здесь собралось очень много, и я вас прошу, когда закончится торжественная часть, и будет концерт Сергея Светлова, барда, который приехал из Москвы, присоединился к нашему празднику, вы, пожалуйста, после этого не расходитесь, потому что будет, как это сказать, неофициальная часть, и мы просто будем общаться, читать стихи Цветаевой. И обязательно я вас прошу, давайте сделаем большую общую фотографию, потому что в Фейсбуке есть страничка под названием «Русский клуб Солнечный берег», и там мы выкладываем и аудиозаписи, и фотографии. И мне очень хочется, чтобы вы тоже там появились на этой страничке и рассказывали своим друзьям о том, какое впечатление произвел на вас наш вечер. Хорошо? Договорились? Теперь о Цветаевой. Я никогда не была фанаткой Цветаевой. И думаю, что все, кто сюда пришел, не являются все сумасшедшими фанатами Цветаевой. Честно говоря, я, наверное, впервые прикоснулась к ее биографии, к ее творчеству. Мне стало интересно. Я прочитала очень много вариантов биографии Цветаевой в интернете. Поэтому я их всех переварила и буду рассказывать то, что мне легло на сердце. Если я в чем-то ошибусь, вы меня поправите. Если вам захочется добавить, рассказать что-то свое, задушевное про Цветаеву, мы обязательно с удовольствием вас выслушаем. Итак, Марина Ивановна Цветаева. Марина Ивановна Цветаева родилась по новому стилю 8 октября 1892 года в интеллигентнейшей семье. Она родилась в день церковного праздника апостола Ивана Иоанна Богослова. Я хотела попросить Милу прочитать стихотворение маленькое в начале биографии. Я думаю, что меня здесь услышат. Услышат. Давай. Красные кисти, рябина зажглась, падали листья, я родилась. Спорили сотни колоколов, день был субботний, Иоанн Богослов. Мне и до ныне хочется грызть жаркой рябины горькую кисть. Поэтому и ассоциируется Марина Цветаева с красными гроздьями рябины. Оказалось, что в Болгарии найти рябину не так-то уж и просто. Но тем не менее мы нашли не красные, но оранжевые грозди рябины. Итак, Марина Цветаева родилась в семье профессора Московского университета от второго брака. И у нее еще была младшая сестра, на 2 года младше ее, Анастасия. Мать Марины Цветаевой была известной пианисткой. И она, конечно, прочила Марину в пианистке. Она ее строго очень держала, воспитывала и заставляла ее с 4-летнего возраста играть гаммы. И Марина соглашалась с этим, хотя музыка она с детства знала не ее стихия, ради того, чтобы потом после занятий получить несколько листочков бумаги, на которые она изливала свои первые стихи. С 5-летнего возраста она начала рифмовать, с 6-летнего уже начала писать стихи, причем не только на русском языке, но и на французском и на немецком.
И эта страсть ее к стихотворству, она, конечно, победила, потому что Марина Цветаева, она с детства понимала, кто она, зачем она пришла в этот мир, что она хочет рассказать этому миру о себе. И что мне очень нравится, она была сильным человеком по духу, несмотря на то, что жизнь свою трагическую прожила тяжело, часто была сломана бытом. Девочка из интеллигентной семьи пережила страшные времена, гражданскую войну, революцию и даже начало Отечественной войны. Это мясорубка, которая мало кому дала реализовать себя полностью. Марина Цветаева называла себя не поэтессой, а поэтом. Она считала, что, и действительно, ее друзья-поэты говорили о том, что в ее стихах много мужского. Вот, например, в 15 лет она написала, что впереди, какая неудача, во всем обман, на всем запрет. Так с милым детством я прощалась, плача, в 15 лет. Ее мама очень рано умерла от чехотки. Но поскольку мать тяжело болела, и они часто вынуждены были пребывать за границей для того, чтобы поддерживать ее здоровье, Марина училась и в Германии, и во Франции, и в Швейцарии, но она не была такой уж прилежной ученицей. В гимназию не любила ходить. И когда ее мама умерла, отец, которого держала только мечта открыть музей в Москве, он не обращал на нее того любящего взора, к которому она привыкла, когда была жива мама. И она, конечно, во многом сопротивлялась отцу. И отец, конечно, был часто недоволен ее поведением, ее высказываниями. Но жизнь продолжалась. И свои стихи первый раз она выпустила сборник своих стихов на собственные деньги в 1910 году. Это значит, ей было 18 лет. Назывались они «Вечерний альбом». Ее творчество привлекло внимание знаменитых поэтов Брюсова, Волошина, Гумилева. И надо сказать, что Цветаева была не только поэтом, она еще и писателем была, и критиком была. И в этот период она написала свою первую критическую статью «Волшебство в стихах Брюсова». Так, говоря о Марине Цветаевой, хочется вот мне, как женщине, меня лично задевает ее трагическая жизнь. Ведь если бы она жила в другие времена, она бы, наверное, создавала другие произведения. Но уж слишком трагическая была у нее жизнь, хотя она была